уже конкурентом станет в Беларуси. Поэтому, конечно, ну, не так легко уже, как в Олимпиаде было, немного пришлось придумать какие-то новые вещи, чтобы выйти сами. Нет, действительно приятно, конечно, когда помимо золотой медали еще тебя награждают как лучшего боксера. Это, безусловно, приятно и высшая ступень. Была надто велика борьба с россиянами, и Вася вчера сказал, что сейчас тёрки, справедливые тёрки, вызывают на сборной Украины и России. Он справится там? Ну, ну как тёрки? Не тёрки, а просто постоянное соперничество идет. я не знаю, просто именно вот между Россией и Украиной. Может быть потому, что, знаете, две команды сильные, и они между собой конкурируют и решают. Кто был действительно в первым в Европе, кто был первым в мире не в личном зачете, а командном. Но я, я уже вчера сказал, что на сегодняшний день в Европе сильнее мы.